НАБУ рассмотрит жалобу относительно коррупционных действий Геннадия Труханова. Об этом заявил народный депутат Виктор Кривенко. Он подготовил обращение в Национальное антикоррупционное бюро. По его словам, в документе описаны факты отмывания средств на реконструкции Старосенной площади, Потемкинской лестницы и махинации с созданием завода «Краян». Обращение одобрил и глава антикоррупционного комитета Верховной Рады Егор Соболев. Вони б'ють активістів. Побили мою помічницю Аліну Радченко. Вдруге побили вже. Рік тому побили під час розгону антитрухановського майдану. Рік нічого не робить поліція. Журналістів не допускають до своїх засідань. Я дякую колегам-депутатам, які готують на четвер великий брифінг з приїздом активістів з різних політичних сил до Верховної Ради, щоб актуалізувати питання. Напомню, 102 депутата поставили свои подписи за досрочные выборы мэра Одессы и горсовета. Осенью парламент должен рассмотреть этот вопрос.